Уважаемые коллеги, уважаемые присутствующие, Действительно, толерантность э, и спокойствие – это то, что нам сейчас нужно. И в связи с этим хочу заявить о том, что э, нашей фракции, и э, объединением депутатов определенных в составе 21 человека, уже делаются шаги по э, нормализации и стабилизации обстановки которая, к сожалению, была э, ну, деструктивна и э, такой не, э, неправовой способ э, разрушена э, представителями партии его. Хочу сказать о следующем. Во-первых, все знают потому что должна была состояться сессия 28 февраля. Очередная сессия, на которой э, планировалось рассмотреть ряд вопросов, в том числе земельные вопросы, по которым проведение сессии, согласно закону, должно проходить ежемесячно. Э, со стороны определенной группы партии региона, фракции партии региона, был прямой э, прямую проявлен саботаж, саботаж этой сессии что возмутило значительную часть депутатского корпуса, в том числе и представителей частично фракции партии по регионов, после чего 21 депутат э, принял решение и написал обращение к городскому главе о проведении сессии э, инициативой отставки вот этого ядра саботажа, саботажа городской власти. Ядро саботажа. Я коротко. Это, во-первых, в лице э, кукла Андрея Валерьевича, который исполнял обязанности городского головы во время больничного Александра Андреевича. Он умышленно сорвал сессию. Умышленно сорвал сессию, боясь, как они заявили э, на переговорах с депутатами, о том, что, а вы же вносили, э, хотели внести вопрос о недоверии мне, как секретарю городского совета. Если должностное лицо боится этой ответственности и жертвует интересами города, интересными э, депутатов и на все это наплевать, такое должностное лицо не должно э, быть э, руководителем городского совета. То есть, Eita,